Этот голубой гигант находится примерно в 64,5 световых годах от нас, в созвездии Лисички. На первый взгляд она напоминает Землю из-за своего яркого синего цвета, но не спешите с выводами, это не океаны и не атмосфера, полная кислорода. Температура на дневной стороне достигает 930 градусов Цельсия из-за близости к звезде, и там бушует ветер со скоростью до 8700 км в час, это в 7 раз быстрее звука. А еще на этой планете идут дожди из расплавленного стекла. Представьте себе, раскаленные капли силикатов падают с неба под углом из-за этих ураганных ветров. Ученые считают, что такая атмосфера сформировалась из-за экстремальной близости планеты к своей звезде, которая буквально выжаривает ее верхние слои.